Всем привет! Сегодня у нас в работе Audi e -tron. У e -tron проблема с батареей, поэтому мы ее демонтировали. И два слова Олег Николаевич начнет рассказывать, что случилось. У e случился дисбаланс. После простой машины в месяц она начала ограничивать запас хода. После диагностики стало понятно, что разброс напряжений от самой заряженной 4,1 вольта до самой разряженной ячейки 3,6 вольта. Вот, что свидетельствует о том, что часть модулей вышла из строя. А, пока предположительно три, а там доразберем, домеряем их. То есть мы сейчас будем разбирать и каждый модуль проверять, правильно? Да. Все, начинаем разбирать. Он ничего такого. Наверное, Пошел процесс. Так, значит, разборка батареи. Естественно, ятрона уже здесь нету. Здесь есть только Костянчик, Олег Николаевич и Димон, и я тоже Димон. Так, ну что дальше делаем? Поднимаем ее, поднимаем и вынимаем, все вынимаем. Так, увесистая штука, хорошо, есть, первая хорошо. партия. Так, у нас на ремонте Кетрон, 21 год, с довольно распространенной для них проблемой с дисбалансом, но с немножко нестандартной проблемой конкретно у этой автомобиля, потому что дисбаланс был странный у нас было превышение по 6 ячейкам в напряжении на 200 милливольт и э, просадка одной ячейки относительно середины на 350 мВ, э, что очень много в процессе в общем мы разобрали ее э, провели замеры выяснили что в частности вот этот модуль вышел полностью из строя его э, он состоит тут модули сборки 3 s а вот, одна из сборок полностью в саморазряде. При попытке ее зарядить, она за примерно там, неделю теряет около 100 мВ напряжения. То бишь он сам по себе разряжается. Также на нем были следы деформации, он начал надуваться. Это, скорее всего, то, что один из модулей в коротком замыкании внутри. Но интересно было то, что два еще модуля, два еще модуля конкретно, они стояли здесь, это уже замененные модули здесь установлены, они потеряли емкость. Они были отбалансированы внутри себя, но относительно всей батареи они потеряли около 30% емкости. И у нас какая была проблема? У нас при зарядке машины э, эти два модуля заряжались раньше, чем вся остальная батарея, и получается, что общий сок батареи был намного меньше, чем фактический. Вот из-за того, что они заряжались раньше, а разряжались намного э, быстрее. Вот. опять же. После замеров емкости стало понятно, что их также нужно будет заменить и не поможет их отбалансировать относительно все остальной батареи, чтобы было все, все, все ровно. Это буквально до следующей зарядки, назад бы все вернулось. Мы заменили на два, еще два донорских модуля отбалансили. Сейчас батареечку соберем, поставим на машину и проведем финальное тестирование с полной разрядкой, зарядкой машины. Вот. Батарею э, готовим к закрытию. Так, это у нас Константин, и у нас Процесс идет. И вот там месте все в порядке. Так. Добрый день. Добрый. Я отзвонил. Добрый. Это все тоже будет. добрый, да. Так. Есть, да? Да, подай, отлично. Теперь что, прижимать надо? Сначала болтики, а потом сжимаем. Понял. Нейтрон. E так, суппорта красивые установлены уже. Батарея на месте. Сейчас занимаемся чем? Меняем масла трансмиссии. Меняем охлаждайку электросалона и будем кататься. Поехали на Ятруне прокатиться. Олег Николаевич за рулем. Я на пассажирском. Все, батарейка у нас в идеале. Осталось все только зарядить. Чтобы вообще и посмотрим, сколько она сможет проехать. Так, так уже у нас ошибочек нету. На электротяге идем. завершили ремонт Етрона. E Осталось, в принципе, покататься его разрядить полностью. Вот. Потом сделать цикл зарядки на 100%, чтобы контроллер пересчитал оставшуюся, оставшуюся емкость. Вот правильно, чтобы запас хода у нас рисовала не с учетом изношенной батареи, а батареи после ремонта. Все. Все. Выдаем клиенту да. и ждем обратный э, Всем спасибо за внимание, подписывайтесь, комментируйте, ставьте лайки и до встречи.